Ми вітання усім глядачам в ефірі програма Позиція, і сьогодні ми обговорюємо зміни до державного бюджету, зокрема в частині підтримки молоді та спорту. Адже в нашій студії видатний український спортсмен, пловець, а нині народний депутат України Денис Силантьєв. Пане Денисе, я вас вітаю. Здравствуйте. Наскільки я розумію, текст нової редакції державного бюджету вже є на руках у народних депутатів. Вже був певний час, щоб з ним ознайомитися. Які ви побачили принципові відмінності від того тексту, який голосувався наприкінці минулого року? Ну, мы добились того, чтобы в новую редакцию бюджета был внесен хотя бы минимальное финансирование детского и юношеского спорта. Потому что на самом деле этот год начался просто такой вот шокотерапии для всего спортивного сообщества. Было полностью исключено финансирование детского и юношеского спорта, было полностью исключено финансирование оздоровления детей, было полностью исключено льготное налогообложение на недвижимость и на землю не только для спортивных объектов, но и для оздоровительных комплексов, санаториев, для парков, для э, заказников и многое-многое другое. То есть э, это было действительно, ну, знаете, такой, хотя хотя э, мы говорили о том, чтобы это все оставили, нам обещали оставить, но опять-таки, как все это обычно бывает, говорили одно и оставили буквально 20 из того, что говорили. Насколько я понимаю, все одно, цей бюджет будет бюджетом тотальной экономии, кроме выдатков на оборону и безопасность. Вы знаете, а э, вот сейчас получается такая ситуация, когда можно сказать, что скупой платит дважды потому что э, сейчас полностью не заложено вообще финансирование оздоровления детей. То есть на сегодняшний день 180 в связи с э, реформированием фонда социального страхования по временной потери трудоспособности, 180 тысяч детей сейчас окажутся, вот летом точнее, на улице, на асфальте. То есть чем они будут заниматься, мы все прекрасно понимаем. Пойдут в подворотни, в дворы, в подъезды, в подвалы. Преступность, наркомания, алкоголизм. Это в, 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 Да, мы потом будем больше денег проблемы. вкладывать, чтобы эту ситуацию исправить. Поэтому, как я сказал, на, по моему мнению, легче бороться с тем, чтобы эту ситуацию предотвратить, чем потом с ее последствиями. 180 тысяч детей, про какие суммы для бюджета домового На сегодняшний день мы просим, а то есть раньше вот закладывалось где-то около 500-600 миллионов на оздоровление детей. Сейчас мы просим хотя бы 350 миллионов. например, до минулого года вы кажете 500-600 миллионов. Да, да. да. То в 2014 году были такие суммы. Да. Вот. Сейчас мы просим, понимаем, что, конечно же, идет везде тотальное сокращение, хотя бы вот эту сумму, чтобы обеспечить детей необходимым оздоровлением. Потому что на сегодняшний день, чтобы вы понимали, насколько это актуально, школьники, которые заканчивают школу, имеют здоровье 45-летних людей. Это один из примеров. Дальше там еще можно много приводить. То есть наша страна первое место по подростковому алкоголизму занимает в Европе. Чтобы понять, какие категории детей раньше потрапляли под это державне финансирование, которые могли иметь э, э, право на вот это оздоровление и відпочинок? Э, с 6 до, э, по-моему, до 14 лет. До... Это программа для всех детей такого века? Конечно, да. Это что касается школьников, э, детей, которые находятся вот, в учебных заведениях. Сейчас я знаю, что предлагают провести место э, вот этих вот оздоровительных... Э, оздоровление детей провести такие вот э, при школах там, обучение английскому вот хорошая идея я не спорю нужно развиваться не только физически но и э, интеллектуально духовно вот и тому подобное но опять-таки это не исправит ситуации вы там про занимаетесь ним час ну полтора ну два и все дальше он предоставлен сам себе и зная наш Нашу ситуацію, родителі не зможуть їм уделяти внимание. Вони будуть искать можливості на сьогоднішній день, грубо виживати. І діти будуть представлені просто самим собі. Ви назвали суму, яка вдвічі менша за минулий рік. Тобто, на чому все ж таки доведеться зекономити? А, ну, опять-таки, на количестве, я думаю, и на качестве предоставляемых услуг, и на количестве. То, -то меньше детей все-таки сможет отримать эту да, допомогу. Да, Я назвал, сколько детей а, не получат, но и с этой суммой я не, не уверен, что все, те дети, которые на сегодняшний день. вони отримають цю можливість. відомо, що бюджетна децентралізація передбачала те, що органи місцевого самоврядування відтепер мали б е, опікуватися цими проблемами, але в них фінансування немає. Тобто, по суті, реальної е, бюджетної децентралізації не відбувається. Так, да, от ситуація, яка якраз служилася з детської інших спортом, коли опять теж повністю виключили його е, фінансування із фонду соціального страхування, і вийшло так, що около. 500, 534 школы было либо полностью, либо частично финансировались э, этим фондом. Теперь э, 200 школ полностью финансировались, то есть около, что вы понимали, около наверное, 10 тысяч, да больше, больше, чем десятки тысяч детей остались, э, могут остаться без, э, без того, чтобы они посещали школу, не говоря уже о тренерах. На сегодняшний день договоренность есть. Я увидел строку в бюджете, где выделяется 100 миллионов на финансирование и юношеского спорта. Вот. Но опять-таки, я, знаете, хочу, чтобы не получилось так, как мы сделали это в начале года. Говорится одно, а делается другое. Поэтому э, не хочу забегать вперед, посмотрю, когда уже мы проголосуем, действительно ли там это будет. Тогда уже можно будет говорить, что да, люди получат зарплаты, дети получат возможность посещать спортивные секции. Окрім власне оздоровлення та відпочинку дітей, є така загроза о, щодо зникнення частини о, чи закриття частини закладів, які займалися цим. Наскільки ця проблема актуальна? І о, розкажіть про те, що у новому бюджеті навіть передбачено певне оподаткування цих закладів, яке раніше не здійснювалося? Да, то що касається льгот на землю і на недвіжимость на сьогоднішній день, от я общався з с... например, представителем общества «Динамо» в Украине, он говорит, у меня больше 100 тысяч метров квадратных земли, у меня налогов, если вы сейчас это все платить, на миллионы гривен. У меня нет таких денег, потому что мы прекрасно знаем, что все спортивные комплексы, они были датированы, они финансировались из бюджета. Вот. Они не зарабатывали и не окупали себя. И сегодня это все спустилось на местное управление. И представьте себе ситуацию, когда приходит какой-то бизнесмен, которому понравилось, а ведь многие спортивные комплексы, они находятся в очень хороших местах, скажем так, престижных местах города. И вот приходит какой-то бизнесмен, которому понравилась эта делянка, этот участок земли, на котором находится стадион, спортивный комплекс. Он приходит к чиновнику, от которого зависит, дать льготу налогообложения или не дать. И он говорит, послушай, замотивировал как-то, и говорит, давай ты там не заметишь случайно этот комплекс. Проходит время, накапливаются долги. И мы потом прекрасно понимаем, чем эта битва закончится. Были уже примеры, когда эта битва заканчивалась не в пользу спортивного комплекса. Он отходит в другие структуры, и все, мы теряем. И так будет сплошь и рядом, учитывая наш, знаете, особенности нашего менталитета, подхода к бизнесу, к делу, то так и будет. И мы потеряем много, десятки гектаров, потому что под эти территории, под спортивный комплекс, отводились не, не десятки там, метров, а гектары. И мы потеряем очень много. Не тільки землі, але й спортивної інфраструктури, де, то мають займатися діти. От за такого, як ви кажете, українського менталітету, може, все ж таки варто, не варто було передавати ці заклади на баланс місцевої влади. Ні, і ми зараз з цим будемо боротися, щоб це було на рівні закону, на рівні того, щоб об обов'язковому порядку. То есть, да, конечно, децентрализация власти это хорошо, но нужно все равно дозировать как-то это все, потому что, э, ну знаете, вот ситуация такая же сложилась там и в волонтерском движении, и во многом другом, когда полностью дали вот э, делайте то, что считаете нужным. Это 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 неправильно. Вот нужно все равно э, делать это постепенно, пошагово. Из летнего табора, рама какая проблема, какие кошты предбачені, чи можно будет выделить само на це, на вид відпочинок детей вот на сегодняшний день в фонде социального страхования в ряде министерств, которые также этим занимались, то есть министерство аграрной политики, социального министерства соцполитики, там и еще там пару министерств, вот денег на это не предусмотрено. Теперь это все легло на плечи родителей, вот либо местных властей. Как мы знаем, на сегодняшний день местные власти уже были э, неприятно удивлены тем, что на них э, упали вот такие вот финансирование детских и юношеских школ. И знаете, как они иногда говорят? Хорошо, мы возьмем вас на финансирование, но отдайте нам свою территорию тоже в местное управление. И мы прекрасно понимаем, опять-таки, что я сказал, чем это может закончиться. Если вы отстанете от этой проблемы самого самооздоровления и отпочинку детей, какая вообще ситуация с развитком спорта в Украине и что этого года ожидает на этот а знаете, на сегодняшний день речь идет о том, чтобы сохранить те минимальные э, достижения э, или там, то, то, ту минимальную базу, которая у нас осталась. То есть сейчас речь не идет о том, чтобы развивать э, спорт или там, строить инфраструктуру, сохранить то, что есть. И на сегодняшний день, конечно, необходимо привлекать инвестиции, потому что мы понимаем, что государство не справится с таким объемом работы, чтобы отстроить там те, которые есть, и построить новые. Вот нам нужно привлекать инвестиции, нам нужно создавать такие условия, благодаря которым бы бизнесу было интересно вкладывать деньги в спорт. И вот на сегодняшний день у меня это как бы моя это основная задача сделать э, поправки такие внести в налоговый кодекс, чтобы бизнесу было интересно развивать э, спорт, чтобы у нас, э, знаете, нация была здорова, чтобы нация была не там поколение у нас было кока-колы, поколение пива, знаете, чтобы у нас было поколение спорта. Вот, вот моя задача. Дорога, а что детей, это может быть так уж на державное финансирование, или может это быть интересным коммерческим структурам? Да, может. На сегодняшний день есть примеры. Не надо далеко ходить. Там та же Польша, вот, та же Германия, Франция. У них есть проекты совместные государство и бизнес. Вот, у них есть альтернативные способы финансирования. На сегодняшний день это тоже очень актуальный вопрос. И мы, я как бы тоже с командой сейчас занимаюсь. Находить альтернативные способы финансирования э, галузи спорта, направления спорта. Вот направление оздоровления детей, физического воспитания детей. Но тут держава мая, мабуть, якусь, э, все ж таки, поддержку такому бизнесу надавать, какие-то пильговые оборудования, чтобы Да, я за это говорю, зацікавити. конечно же, да. Чтобы бизнес понимал, что если он там на какую-то сумму, э, какую-то сумму вкладывает в деньги, э, в в, в спорт, в развитие инфраструктуры, спортивной, социальной, то на эту сумму, как минимум, он не облагается налогами. Вот. А можно сделать еще там, там другие интересные предложения, вот, которые, в общем-то, не нужно ничего придумать, не нужно придумывать велосипед. Уже все есть. Просто взять, да, Ты Да, нужно просто иметь, досвет. как вы вот, знаете, часто говорят, политическую волю. Нужно просто взять и применить это сюда. Может быть, немного адаптировать под наши законы. Вот. Не больше. Видимо, что все эти вопросы обговоривались в ходе последних комитетских слушаний 18 лютого. До каких выносок, вдеть шли, чьи разработаны какие-то рекомендации? Да, мы сделали много круглых круглых столов, проводили собрания комитетов и многое другое. Вот. И что касается, опять таки, результат есть совместной работы министерства, комитета профильного вице-премьер-министра. И мы э, добились, чтобы Кабинет министров все-таки выделил необходимую сумму на финансирование детского и юношеского спорта. Сейчас у нас задача стоит финансирование э, оздоровления детей. Вот, и задача стоит вернуть льготы на землю и налогообложение. Вот эти три задачи. Это помимо тех э, проблем, которые возникают дальше э, такие, знаете, скажем, менее актуальные. Вот так. Уряд с пропозициями, рекомендациями, я так понимаю, все. Вы знаете, очень большое сопротивление идет, вот особенно министерство финансов, знаете, э, для них, мне кажется, что есть приоритет во всем, то есть образование, наука, э, медицина, э, культура, да, они полностью за это вот. Но спорт как-то, вот я не могу понять, почему они так к этому ревностно относятся. Спорт у нас э, то, что останется, если останется, да, может мы тогда дадим. Че обговоривали в ходе вот этих обговорений, рекомендации еще до свитки брать эти кошты? Чьи у вас бачення, свитки можно забрать, чтобы выделить все-таки на эту на, на сферу? Вы знаете, есть много моментов, вот когда я смотрел в бюджете, есть моменты, которые у меня возникали вопросы. Финансирование, и там вот такая интерпретация идет, я сейчас не смогу повторить наизусть, но у меня просто глаза на лоб лезли. На что выделяются деньги? На сегодняшний день, да, мы понимаем, у нас две основные проблемы: это Восток Украины, это экономика страны. Вот, но есть э, строки, строки в бюджете, где, ну, как минимум, это нецелесообразно. Вот. А можно сказать и по-другому, что это просто наглое вранье, знаете, на что это деньги могут выделяться то -то, и выделяются. То есть дети и их оздоровление mm -hmm. є набагато важливейшим, чем э, выдатки, которые передбачены Да, то есть на сегодняшний день это можно сравнить, знаете, как с, э, грубо говоря, с геноцидом, с геноцидом. Э, потому что мало того, что у нас дети и так, 80% детей больных, вот, их еще полностью урезают от возможности э, у них нет выбора. Понимаете, одно дело, если мы предоставляем выбор, это нормальный демократический подход. Хочешь, там, ходи, хочешь, не ходи. А мы просто ему даже не даем этот выбор. То есть, хочешь ходить, плати. Хочешь еще что делать? Плати. Все ложится на плечи родителей. Государство полностью снимает с себя какую-либо ответственность. Я считаю, что это неправильно. Насколько я понимаю, все эти рекомендации имеют не лишь в тексте бюджета, а у принятия соответствующих изменений до законопроектов. То есть это должно передавать принятию бюджета, когда это должно быть сделано. Я думаю, что это все должно делаться вот, вот в ближайшее время, потому что если мы сейчас не сделаем поправки к бюджету, то летом дети уже не смогут посещать, они не смогут уже оздоравливаться, они смогут уже посещать там, лагеря, рекреационные центры и многое другое. Поэтому речь идет буквально на, на неделе, скажем, одна, максимум две недели. Вот за это время мы должны добиться изменения в бюджете. Была встреча с премьер-министром в понедельник. Вот, я озвучивал эти вопросы, те, которые я сегодня вам сказал. И, в принципе, понимание есть. И опять-таки он просит, чтобы мы понимали о том, что сейчас сложная ситуация с экономикой, и мы не сможем сделать все социальные обязанности выполнить, которые мы брали до этого. Но тем не менее, мы должны хотя бы минимум дать людям из, знаете, вынужденных, вынужденных переселенцев из зоны То, людей из социально необеспеченных семей, людей из многодетных семей, людям вот таким вот людям мы должны все равно помогать. Хоча би так. Ви є заступником голови профільного комітету, який займається цими питаннями. Наскільки це буде для вас принциповим, і е, наскільки ви готові голосувати за державний бюджет без урахування у цих видатків? А, ви знаєте, опять таки, здесь сторона двох медалей. То є, є мої. Как бы мои принципиальные позиции, да, то, что для меня важно, и есть э, позиции, которые <coughs> там, важны, скажем, для страны. То есть это обороноздательность, это э, выдатки на э, оборону там, и, и многие другие. Вот, поэтому я буду э, добиваться того, чтобы те вопросы, которые мне важны, были туда включены. Э, Опять-таки, я... Э, я не буду идти на принципы то есть если вы не сделали вот это я не сделаю вот это нет это неправильно я считаю что что у меня получится я все сделаю если я не смогу убедить ну значит э, там буду в течение года все равно этого добиваться представники в своей фракции вы про канала я позиция будет за голом фракции Да, в позиция нашей фракции одно из приоритетов это здоровье нации вот и э, как уже говорилось что когда ты э, там больной и дурной ты никому не нужен вот, конечно, образование э, и э, здоровье – это в приоритете. Вот, поэтому то, что э, я сейчас э, вот озвучил, такой, знаете, призыв э, здоровья нации должно быть в приоритете в, полит... в политике партии, в политике страны. Вот, э, конечно же, это полностью поддерживает фракция, и опять-таки, что касается комитета по налогам и таможне, вот, мы будем разговаривать, встречаться вот на следующей неделе с главой комитета вот, вместе с лидером нашей фракции, потому что он тоже входит в этот комитет, и убеждать, чтобы вернуть льготы на землю и налогообложение. Окрім цих питань в парламенте, вы також є членом межфракционного депутатского объединения «Депутатский контроль». Чем занимаетесь в рамках этого объединения? Знаете, есть много Ко мне обращается много а, с там, вопросами о том, что там произошло какие-то нарушения закона, там произошло Вертаются нарушение закона, да, да, а, а, избиратели, Володяные. да. Вот. я сам сталкиваюсь много с ситуациями, когда а, поступает несправедливо, опять-таки по отношению к многим спортивным объектам. Вот. поэтому это хороший, знаете, это дополнительный а, ресурс, это дополнительный механизм для того, чтобы решать вот такие вот вопросы. Відомо, що депутатський контроль сьогодні виступає з різкою критикою керівництва національного банку. Як ви бачите цю проблему, чи будете вимагати, чи є ви тою людиною, хто підписався за відставку, зокрема голови НБУ. Как моя это вопрос, питания, частности, это уже повязано и с бюджетным процессом. Вы знаете, я, я еще не подписался, но я э, подпишусь, потому что я согласен с тем, что то, что сейчас происходит в нашей экономике, э, ну, сложно, э, не знаю, это даже нельзя сказать, что это э, там, неправильно. Это просто преступление, за которое люди должны нести ответственность, они до сих пор находятся на руководящих должностях. Вот так. Поэтому то, что подписаться, то, что я подпишусь под увольнением а, начальника Национального банка, это однозначно. Главы. Що далі після прийняття бюджету, після а будемо сподіватися врахування оцих правок, які законодавчі ініціативи ви готує, готуєте, готуєте, на чим будете працювати далі? А ну, опять-таки, это касается и изменения в а, обучении детей то есть что касается школ потому что на сегодняшний день в школах а, это только то что касается а, необходимой двигательной активности которая на сегодняшний день детям не хватает как я уже сказал а, если в школу приходят дети, первоклассники, из 100% 80 здоровые, 20% имеют различного рода заболевания. Когда они заканчивают школу, наоборот, цифра меняется, то есть 20% выходят здоровыми, 80% с различными рода заболеваниями. То есть школа она не дает людям... Программы физического выхода недоосвоеваны на шкодят Да, да, то есть они много сидят, там, большая нагрузка моральная, большая нагрузка на психику вот и они только тратят здоровье в школах и на сегодняшний день это очень актуально потому что опять-таки мы видим по ситуации которая сейчас на востоке люди в 20-21 год они не способны делать то что сейчас делают люди 40-45 лет 50 лет я общался с людьми они говорят молодые парни просто на них жалко смотреть у них абсолютно нет здоровья и это отражается на боеспособности нашей страны это не просто знаете, здоровье, это не просто хорошая фигура. Это действительно боеспособность и безопасность нашей страны. Яким чином, вот це бачите, каким чином, вы это видите, каким чином можно изменить эту ситуацию? Это збільшення спортивных секций или изменение вообще подхода до обучению в школе? Вы знаете, у меня был как-то проект, он назывался «Форум учителей физкультуры в городе Киеве». Вот. И мы приглашали всех учителей города Киева, приглашали... Из разных городов специалистов, которые бы показывали и э, рассказывали о том, как можно делать интересно, полезно и правильно проводить уроки физкультуры, чтобы дети хотели туда ходить. Потому что на сегодняшний день дети все пытаются взять справки, чтобы не ходить на урок физкультуры, потому что им это либо неинтересно, либо не хочется. Ну, то есть разные причины находят. А если э, это делать интересно, мотивировать детей, то, конечно, они будут ходить. И сами того не подозревая, они будут себе же делать. Э, пользу, потому что в дальнейшем они будут иметь приоритет в здоровье перед теми, кто этого не делал. Я вам дякую за эту размову Глядачам нагадую, что гостем студии был народный депутат Украины Денис Силантьев. Залишайтесь с парламентским и далее.